На землю медленно спускался щедрый вечер. На небе одна за другой загорались звезды, небо наливалось темнотой, в домах зажигались желтые окошки. И совсем скоро ничего уже не было видно, кроме этих желтых окошек и белого мерцающего снега. Ванечка лежал в кровати под двумя теплыми одеялами. Мучившее его воспаление легких не отступало уже месяц. Не отступило оно и сегодня, когда все собирались праздновать щедрый вечер. Ванечка тоскливо смотрел, как сестра крутится перед зеркалом в шубке и зеленом, расшитым красными цветами платке. Слушал, как мама стучит ложкой на кухне, готовит щедрую кутю. В дверь постучали, и без приглашения вбежали девочки в платочках, наполнили дом своим щебетом, звали Ванечкину сестру с собой щедровать. Ванечка смотрел на них, и то ли от полумрака в доме, то ли от высокой температуры виделось ему, что их красивые румяные лица одинаковы. Вот они замельтешили хороводом, закрутились вокруг Ванечкиной сестры и унесли ее с собой на улицу в своем щебете. Только дверь хлопнула. Ванечка слез с кровати и выглянул в окно. Мимо их дома проходила весело хохочущая, поющая песни толпа парней и девушек. Некоторые из них были в масках, черных, пугающих, в шубах на выворот, ряженые. Мама говорила, под этими масками и шубами прячутся знакомые для Ванечки обычные люди. Но иногда среди ряженых могут затесаться и бесы, и мертвые, и вообще бог знает какие существа. Ванечка прошел на кухню, где его мама как раз возилась с праздничным столом. Щедрая кутя, вареники с картошкой и жареным луком, кровяная колбаса и много-много еще каких вкусностей. «Мам, можно и я пойду?» «Куда тебе? Дома сиди с воспалением легких. Выйдешь, еще хуже станет. Быстро обратно в постель!» Ванечка вернулся в кровать и, закутавшись в одеяло, с завистью смотрел на веселящихся на улице людей. И чем дольше он на них смотрел, тем сильнее в нем росло странное чувство тревоги, будто что-то плохое должно случиться. Хлопнула дверь. Заснеженные и шумные вошли гости. Папа привел и тетю с дядей, и соседей, и крестных. Вошли, сели за стол, застучали ложки, рюмки. «Козу ведут! Козу ведут!» — закричали на улице. Ванечка прильнул к окну. И правда, идут двое парней, надев шубы на выворот, несут жуткую, огромную голову козы с горящими глазами и огромными рогами. Тянешь за веревочку, и коза клацает челюстью, словно хочет тебя укусить. Тут Ванечкино сердце не выдержало. Два теплых свитера, шуба, шапка, шарф, валенки, и он уже на улице. Ледяной воздух с непривычки жжет горло, глаза, щиплет лицо. Давно не выходил из дому, целый месяц. Ванечка побежал заряженными, и тут же закружил его хоровод румяных лиц, пестрых платков и пушистых шуб. «Маланка! Маланка идет!» — закричали девушки. И правда, по направлению к ним шла целая толпа парней и девушек, и впереди них шел мужик, закутанный в женский платок, в женской шубе, с накрашенными губами и бровями, точь-в-точь женщина. На руках у него был сверток в виде младенца. «Где мой Василь?» Грубым мужским басом кричала ряженая Маланка, а все катились со смеху. Ванечка знал этот обычай. Мужчина наряжался Маланкой, а женщина наряжалась в Василя, и они разыгрывали всякие забавные сценки. Обычно Ванечке это казалось смешным, но сейчас, глядя на страшную грубую Маланку, ему стало жутко. Он отошел ото всех и прислонился к стене чьего-то дома. Его знобило. Из толпы вышла девушка в мужском тулупе с нарисованными усиками и начала заигрывать с Маланкой. Их окружила улюлюкающая толпа и потянула куда-то в сторону, а Ванечка остался. Его скрутил сильный кашель, в груди все жгло. В голове мелькнуло:
Надо домой. «Что это ты тут стоишь?» — раздался грубый голос у него прямо над ухом. Ванечка поднял голову и чуть не подпрыгнул. Под ним стояла та самая жуткая маланка, которую вроде как только что увела толпа. На голове красный платок, нос огромный и кривой, глаза черные, скошенные и выпученные, брови густо нарисованные сажей, а щеки и губы красные, будто их натерли свеклой. Ванечка смотрел в это страшное лицо и никак не мог понять, кого же это из сельских парней нарядили в маланку. И чем дольше он на нее смотрел, тем уродливее она становилась. «На, подержи, а я сейчас приду. Не разбуди». Маланка сунула Ванечке в руки игрушечного младенца, а сама куда-то скрылась. Ванечка даже возразить ничего не успел, как остался один на холоде и в темноте. Легкие жгло огнем, лицо горело от мороза, а толпа куда-то подевалась в один миг, и он остался совсем один. Кто же это? Куда все исчезли? Как будто даже окна в домах не горят. Неужели все легли спать? Где-то далеко-далеко были слышны смех и песня, но откуда они доносятся, Ванечка понять не мог. Ему жутко захотелось домой, но не бросать же ребенка, которого ему доверили. «Стоп!» — вспомнил Ванечка. «Это же ряженая, и младенец не настоящий. Это же просто кукла». Осторожно он отогнул рукой пеленку там, где должно было быть лицо младенца, и замер в ужасе. На него смотрела огромная голова взрослого мужчины со злыми, выпученными черными глазами, точь-в-точь, как у ряженой маланки. У головы были крохотные плечики и ручки, как будто к тельцу малыша привинтили голову взрослого человека. «Что смотришь?» — грубо рявкнула голова. Ванечка поспешно закрыл ее пеленкой и так и остался стоять. Его затошнило. Перед глазами пошли красные круги. «А, вот ты где!» Словно из-под земли выросла та жуткая маланка. «А я тебя везде ищу. Пойдем скорее, все уже празднуют». И выхватив одной рукой сверток с младенцем, другой она схватила Ванечку и потащила за собой. Кисть у нее была мужская, но с длинными когтями. «Мне домой!» Ванечкины ноги заплетались, в висках била кровь. «Я болею! Мне надо домой!» Маланка втащила его прямо в толпу, где Ванечку тут же оглушили гогот, песни, калейдоскоп из масок и ярких платков. Ряженая. Вот и козел, и медведь, и цыган. Все в жутких масках и в шубах на выворот. Прямо Ванечке в лицо ткнулась жуткая черная морда с рогами. Черт! «Помните Прохора Старого, который на прошлую маланку утонул?» Густым, словно церковным басом протянул черт, обращаясь к толпе, но глядя почему-то на Ванечку. «Ой, утонул! Ой, утонул на маланку!» — запричитали девушки. Эту историю Ванечка знал. Прохор на прошлый щедрый вечер пошел рыбачить, да и провалился под лед. «Вон он идет!» И правда, по заснеженной улице шла сгорбленная фигура в шапке-ушанке с удочкой в руке. Ванечка остолбенел. Откуда ему тут взяться? Он же умер. «А кто это у нас тут такой маленький?» — проворковал кто-то прямо Ванечке на ухо. Ванечка обернулся. Перед ним стояла девушка, наряженная василем, в мужской шубе и с нарисованными усиками. У Ванечки закружилась голова. Почему-то ему казалось, что у этой девушки один большой круглый глаз во лбу вместо двух. Он проморгался. Нет, вроде два. А теперь, кажется, снова один. «Температура поднимается», — понял Ванечка. «Нужно домой. Где-то здесь должна быть сестра».
Он растерянно огляделся в толпе, пытаясь увидеть среди румяных смеющихся девушек в платках знакомое лицо. Но на кого он не смотрел, у всех были в точности одинаковые лица, причем и у парней, и у девушек. И все они окружили его хохочущей, одинаковой толпой. «Козу ведут! Козу ведут!» – закричали они. И правда, навстречу им на санях двигалась толпа, несущая перед собой козу. Но эта коза сама, безо всякой веревочки, двигала челюстью, и из пасти у нее вырывался огонь. Глаза горели, и она будто двигала головой. И понял Ванечка, что это не коза какая-нибудь, а сам дьявол сидит. Ванечку схватили чьи-то руки и посадили на сани. От неожиданности он глотнул холодного воздуха, и у него начался сильный кашель. «Нет! Нет!» Прокашлявшись, крикнул было он, но его снова скрутил приступ кашля, а сани тем временем увозили его все дальше от дома. И так страшно стало Ванечке от предчувствия какой-то беды, что захотелось заплакать, но кашель не давал этого сделать. «Звезда! Звезда!» – закричали девушки на санях и подняли на палке большую из желтой бумаги вырезанную звезду, на которой было нарисовано лицо. Уродливое лицо с черными выпученными глазами. То самое, что Ванечка видел у ряженой маланки. То самое, что было у ее уродливого младенца. И сама эта страшная маланка сидела тут же на санях, пристально глядя на Ванечку своими чуть косыми глазами, и качала почему-то пустой сверток без младенца. И Ванечка вдруг понял, что сани опять едут по той же дороге, хотя они не поворачивали. И вот его дом, но в нем почему-то не горят окна. И выходит из него бабушка и машет рукой, зовет его к себе. «Точно, у меня же уже высокая температура», — думает Ванечка. «Бабушка ведь давно умерла». Но вот опять слышны песни и хохот, и из-за поворота выходят настоящие ряженые, с настоящей игрушечной на палке козой, со знакомыми, не страшными Василем и Маланкой. И вон даже его сестра стоит и хохочет, и Ванечка хочет к ним, протягивает свои руки, но сани проносятся мимо них и оставляют позади. И снова они едут по селу, темному селу, и нигде не горит свет. Только в одном доме как будто приглушенно мерцает свечка. Наверное, девочки гадают на жениха, на будущее. И так больно делается Ванечке в груди, как никогда не было до этого, даже во время самого сильного кашля. И вдруг с ужасом видит он себя самого, лежащего у стены того самого дома, где проклятая Маланка попросила его посторожить своего страшного младенца. Но тут же сани проносятся мимо и оставляют и дом, и село, все позади. Закончился щедрый вечер, тихо падал снег. Все село собралось возле одного дома. Хоронили Ванечку.